Ты тупой. Беннегер 3711. Зачем ты используешь крики-винки звуковой эффект? Знаешь, этот звуковой эффект плохой для здоровья. Удали видео. Ты слушаешь нас? Нет, ленивый. Ты использовал вонючий звуковой эффект. Ты вонючка, фу-фу-фу. И вот кто гаджет тебе сказать, кем ты вырастешь, кем ты станешь, ты ничего не добьешься этой жизни, как тебе сказано. Удали видео, пожалуйста. Конец.